Я, Ірина Колесная, прочитаю вам байку Кондрата Крапивы «Довялося свиньи на небо глядеть». Жила-была одна свинья, послушная своей природе. Яна у гаи копалася штодня, дырылася у городе. Часами нават на лугу альбо на поле бывать приходилася ей. Але, что у небе есть над головой, свинья не бачила николи. Яна хоть чула некие гаворки про солнце, месяц и про зорки, да гэта все ничего ей не говорила. С-под лапушных своих ушей яна и глянуть не могла вышей своего свиного рыла. Аж не як раз свинья хотела улезти у моркову соседскую город. Узбилася дубка на плот передними ногами да грудьми, и небо убачила, як мае быть, нареште. Дык вось яно, хваленое людьми, захрукала расшаравана. Ни лужины, ни ямины, ни колдобана, ни водной нават кучи гною, а выхваляет же простор да прыгажость, аж просто разбирая злость, что кормят нас такой маною. Ну, ширыня, равнина, гладь. Ну, так и что ж, за что их выхвалять? Якая мне корысть от гэтай сини? Что небо ровное, няма чаго дивиться. Каб там было чем поживиться, яго б давно порыли свиньи. А солнце жвуй, про хараство и огонь мало люди языками клепить. А тут и хараства усяго, что в очи только слепить. Ну, вось, побачила. Теперь я с небом квита. Няхай туда имкнутся прозвяки, энтузиасты-деваки, а мне милей мое корыто.